Говорить Одеса одеське обласне радіо продовжує свою роботу. Слухайте нас на ультракороткій хвилі 70 п'ятдесят відсотих та по радіотрансляційній мережі. Вік Одеси. І реальність. Вітаю вас, шановні радіослухачі! В ефірі програма Вік Одеси Міфи і реальність. Для вас працює автор і ведучий. Анатолій Хромов, кандидат історичних наук, архівіст та звукорежисер Валентина Мамчур. Одеса. одне з найпрекрасніших та й найвідоміших міст не лише України, Європи, а можливо у всьому світі. Це місто називають чорноморською перлиною, південною столицею або просто мамою. Назва міста є жіночого роду, як це часто буває із прекрасними жінками. Іноді важко визначити їх справжній вік у циклі наших науково-популярних передач Вік Одеси, міфи і реальність. Я разом із фаховими істориками експертами спробую розкрити таємницю цього питання. Аргументовано, але доступно, дослідники розкажуть нам про історію та передісторію Одеси. Будемо разом з вами, шановні радіослухачі, визначатися, скільки насправді років нашому місту чи справді Одеса це молоде місто із всього навсього 220-літньою історією, а можливо її вік є більш поважним і сягає 600 сотрічної давнини або навіть античних часів. Прошу зустрічайте нашого гостя, буде цікаво. Наш сьогоднішній випуск передачі Вік Одеси Міфи і реальність ми проведемо разом із спеціалістом з історії фортифікації північного причорномор'я Андрієм Красножоном. Вітаю вас, Андрій! Здравствуйте, Анатолій. Здравствуйте, дорогі радіослушателі. Біографічна довідка: Красножон Андрій Васильович, кандидат історичних наук, народився в місті Одеса. завідувач кафедри історії України Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Ушинського. Освіта вище закінчив Південноукраїнський національний педагогічний університет, історико-філологічний факультет, а також був на стажуванні у вищій антропологічній школі на факультеті культурної антропології в місті Кишинів, Молдова. У 2010 році захистив дисертацію на ступень кандидата історичних наук в Черневецькому національному університеті за темою Білгород-Дністровська фортеця в контексті етнополітичного розвитку Карпата Дністровських земель у 14-15 столітті. Історик археолог, сфера наукових інтересів, історія фортифікації північно-західного Причорномор'я, а з недавніх пір ще й всього інших частин нашого Південно-Українського регіону, північного Причорномор'я. Черноморского. Наукові роботи опублікував, у тому числі в співавторстві, близько ста наукових робіт у виданнях України, Молдови, Росії Литви. У 2002 році видано монографію у співавторстві з відомим істориком Добролюбським, краєзнавцем Губарем Борисфен Хаджибей Одеса. У 2012 році видано монографію Фортеця Білгород, Акерман на Дністрі, історія будівництва. А нещодавно вийшла у світ нова монографія автора Фортеця Білгород Білгород-Акерман». Керман в історичних зображеннях брав участь у багатьох міжнародних археологічних та етнографічних експедиціях в Україні, Молдові, пар, Намібії, на Близькому Сході, Росії. Ну, фактично, ми бачимо, що дійсно людина, яка знає і розуміється в археології, в історії фортифікації. Отже, буде цікаво. Витаю еще раз вас, Андрей. І у мене перше питання з приводу мотивації, яка заставила цікавитись історією Одеси? Знаєте, так вийшло, що я сам родом з міста Білгорода Дністровського з кермана, але зараз займаюся історією Одеси. Ви Одесит, який зробив своє ім'я в історичній науці, як дослідник середньовічного Білгорода Кермана. Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили зараз на науковому рівні розібратися в питанні визначення віку Одеси? Как вы до этого Интересный вопрос. Спасибо, конечно же, за то, что пригласили, за то, что позволили высказаться. И тема, безусловно, требует как можно более всестороннего обсуждения. Почему и каким образом я пришел к подобного рода размышлениям? Ну, наверное, ответ будет таким. Это просто, так сказать, контекст научных занятий неизбежно касался в том числе и Хаджибейского замка, который мне довелось исследовать по существующим картографическим материалам. Впервые в 2010 году я занялся как раз в контексте работы над Белгородом, занялся типологией непосредственно нашего замка в Хаджибее. И некоторые ассоциативные, скажем так, связи, которые появились в результате, вели на мысль о литовском происхождении данного замка Хаджибея. Но в контексте этого уже возникла общая, так сказать, историческая вся контовка, которую мы сегодня обсуждаем на уровне, скажем так, научно-популярном. собственно, которая касается вот этой то вот Кантов кружа непосредственно возраста интерпретации фактов, да, если так сказать. Благодаря Белгороду, пожалуй, Белгородской крепости этот интерес возник. Честно кажучи, и наш все випуски направлені на те, щоб дізнатися насправді, скільки в Одесі. Я думаю, як просто Одесіту цікаво зрозуміти історичну правду. Я нещодавно знайомився з вашою статтею в одному з наукових збірок про те, що де ви точніше аргументовано Критикуйте все эти аксиомы, как считают прихильники 200. Річної історії Одеси по пунктам аргументовано критикуєте всі ці позиції, починаючи від факту найменування, перейменування міста, починаючи від святкування так званої дати заснування міста, а також багато інших аспектів мені менш цікаво, тому що я читав, але я думаю, що слухачам цікаво, які існують суперечності з точки зору історичної науки щодо відомих для широкого загалу фактів про заснування Одеси, про перейменування, що ви можете додати. Ну, Во-первых, тут стоит четко разграничивать научный спор и, может быть, культурологический спор. Стоит четко разграничивать, собственно, мифологическую работу по созданию новых взглядов на историю, допустим, города Одесса и, собственно, интерпретацию научную, сугубо вот такую сухую научную интерпретацию имеющихся фактов. То есть, вот, если попытаться найти здесь объективные, сейчас давайте просто определимся в понятиях, то есть, если говорить о научном исходном потенциале, с которым сталкиваются, как одна сторона приверженца имперской, словно ее назовем в кавычках имперской, пророссийской вот этой вот, 222 года. И, собственно говоря, идеи интерпретации возраста Одесса с противоположной, панирующей стороны, 600-летие Одессы, собственно, то оба этих подхода базируются на одном и том же сточниковедческом материале. Вернее, если точнее, конечно же, быть, вот эта традиционная дата 200-летия Одессы, как раз вот ее приверженцы в основном, как говорят в Одессе, взяли за моду отказываться почему-то и отрицать некоторые исторические факты. Собственно, эта статья и была направлена на то, чтобы показать, что, ребята, не надо выбрасывать на помойку те Реальні, існуючі документи відомі не только в Україні, в Одесі, но й в світі, і которі находяться в обороті у сотні учених, якщо точніше сказати, чому Одесі не 222 роки. Нельзя точно сказать, чему. Можно точно сказать, что дата 222 придумана была Скальковским, безусловно, в контексте формирования нового имперского мифа. Это совершенно нормальная с точки зрения любой империи политика. Древний Рим тоже в древний в же период пытались придумать ему дату. Вот Марк Теренс Ворон сформулировал для общественности, что Рим был основан 21 апреля, если не изменяет память, 753 года до нашей эры. И вот они решили, что вот он в апреле был основан в 753 году до нашей эры. Вот так вот они и, и постановили, называется. Хотя это ясная условность. Вот примерно таким Теренсом Вороном в 1837 году, конечно же, собственно, оказался Скальковский, придворный летописец. Это парень, который ему тогда было 29 лет, который по протекции генерал-губернатора Воронцова фактически написал, подготовил и потом издал эту книгу, получил ну, по тем временам, в кавычках, Шевченковскую премию, его благодарил личный император, то есть он получил высшее государственное признание за эту книгу, собственно, являлась летописью Новороссийского края, и в контексте этой летописи Новороссийского края, точнее, возникла книга под названием «Первое 30-летие Одессы». Вот там фигурирует дата, что Одесса была основана 22 августа 1794 года, и он приводит соответствующие для этого свой взгляд, который никак не обеспечен никакими историческими источниками, ни у него в книжке, ни, соответственно, не получил подтверждение архивное впоследствии. И его же, этого Скольковского, потом впоследствии либо холодно воспринимали те же царские дореволюционные историки, либо они его критиковали, как позволял себе, например, профессор Надлер. То есть, эта проблема, о которой мы сейчас говорим, она не вчера возникла. И не при независимости Украины. Вот об этом литовском предшественнике Одессы, о Кочубиеве, турецком предшественнике Одессы, спорят историки один как минимум, достаточно давно. Поэтому сегодня точно можно сказать, что, собственно, вот инициатива группы 10600 600, очень четко, ученые, которые работают в контексте этой концепции, они очень четко подняли очень важный стереографический вопрос. Насколько в научный критерий 200-летия Одессы. И мы вынуждены согласиться с тем, что ранняя история Одессы требует ревизии. Фактически она не пересматривалась, пожалуй, там, с имперских времен толком ни разу. Да? Были там рецидивы, так сказать, назначены основателем при советской власти в середине 60-х. Суворова вместо Дерибаса, там, западника. Но они провалились. А так вообще ревизии толком никто не проводил. И сегодня это очень важный такой пункт, и нельзя с ним спорить. Я вот к этому призываю, противоположную оппонирующую сторону. Это действительно мифологическая дата. Скальковский ее высосал из пальца, и она не обоснована. Но с противоположной стороны можно говорить, что формируется новая мифология, поскольку и дата 600-летия также не обоснована. Я бы выразился иначе, она условна. То есть Скальковский тоже условную дату выставил, и господин Марк Таренцеворон выставил условную дату. Просто в контексте любой мифологии условность приобретает мифологическое значение и принимается априорно. Вот в отличие от науки, которая не терпит условности и требует постоянно доказательств. Поэтому, как ученый, я могу сказать, что все эти построения имеют под собой, безусловно, научную базу, интерпретация которой чисто, так сказать, мифологическая. Вот и все. Поэтому нет конкретной даты, которую мы бы обозначили для основания Одессы, поскольку мы не можем определиться до сих пор в критериях основания города. Вислухайте передачу Вік Одеси Історія міфи. Знаєте, був такий відомий словацький гуморист жарко у нього є. Вислів, що деякі історики, коли пишуть про минуле, думають про власне майбутнє. Напевно, про Скальковського точно це точно. Як я зрозумів, ваша позиція полягає в тому, що найголовніше це зараз для наукового світу Одеси, та й для широкого колу громадськості, це намагання знайти правду. знаете, завжди запрещение ничего не дает, да, на Конечно. если мы откидаем какую-то дату, загально прийняту, и на том месте альтернативы такой загально для всех, справа не завершена. Да, это развал, так грубо говоря, развал всех концепций, мифов и так далее. Что что не делать? Нет, ну, безусловно, правильная работа, надо мне, например, нравится одинаково, скажем так, и название Одессы, и название Кочубиев, просто у меня ассоциации правильные, ну, наверное, потому что что я вот кого не спрашиваю, все говорят, ну, Кочубиев, ну, Катюби, ну, это деревня, ну, это там, значит, Катюбиевка, Одесса, значит, разрекламирована красиво с этой буквой «С», с таким присмаком это вкусным. Ну, просто Одесса – хорошо раскрученный бренд, а ведь Кочубиев на самом деле был для своего времени, ну, не мегаполисом, ясное дело, да и Одесса, собственно говоря, тоже начиналась на самых великих высот. Но вопрос в другом, что в свое время это довольно уникальный, интересный феномен на пространстве северо-западного Черноморья, ну, не наряду с Белгородом, но как одно из э, таких вот интересных статусных мест. Вот, например, тоже для 40-х годов 15 -го века тоже влияние Бучацких, например, на Кочубиев, то есть Качубиевым владели Бучацкие. Там Дитрих Бучацкий, который фактически влиял на политику в Молдаве, это довольно знаменитый на политику в Польше, то есть это один из там, приближенных, грубо говоря, лиц там, польскому королю, то есть, ну, собственно говоря, эффективно действующих политических мощных деятелей Восточной Европы того периода. Вот ему принадлежал Кочубиев, по согласно одному из документов 1442 года. То есть вот уже эта ассоциация уже вносит определенный, ну, совсем не провинциальный вкус. Или если мы хотим, мы найдем провинциальности в современной Одессе, между прочим, да, смотря с чем сравнивать: с Москвой, с Вашингтоном или там с Нью-Йорком. вопрос просто вот в этой культурологичности что ли. Вот мы подходим к одному вопросу с пить этом, а к другому, наоборот, изначально с отрицательными какими-то ощущениями. И вот это вопрос, конечно же, воспитания. Народ совершенно не понимает, к чему вообще заниматься поиском предшественника Одессы. Ну вот не понимает. Ну с точки зрения, например, удревнения даты. С точки зрения исторического поиска все понятно. Археологи и историки всегда ищут, так сказать, древности. А вот в быту, с точки зрения формулировки формулы удревнения Одессы, ее возраста, народ начинает задавать вопросы. А как это связано с названием? А почему мы должны себя, так сказать, отчитывать этот возраст замечательной Одессы от какого-то примитивного Кочубиева? И это вот вызывает блок среди население, это правда. Собственно, в этом и суть вся спора, которая сегодня происходит. Головна мета нашого циклу радіопередач це те, що зараз ми маємо нагоду живої дискусії між прихильниками, апологетами там Одесі 222 і навпаки, ті дослідники, які вважають, що історія є більш давньою. Але мені як історику, знаєте, теж не подобається, коли йде суперечка з колишніми фахівцями, з колишніми істориками, тому що мертвих дуже легко критикувати, тобто насправді. Прихильники такої проімперської історії або хронології Одеси, якими тільки словами не називали починаючи Длугаша. Вже сумно відомо в їх колах, але славетного дослідника або хроніста, який вперше згадав, так само дісталося і Маркевичу професору, який у статтях прихильників імперської хронології називається начебто, і не науковцем, начебто його і вигнали з університету за те, що він і за Олександр Іванович Третяк... що ж там насправді було з професором Маркевичем, який, до речі, теж критикував ну концепції имперской хронологии? Ну, Маркевич был просто проукраинским историком, если судить по его публикациям сейчас. Это конец 19 века. Он попал просто под действие эмского указа, да, запрет на ввоз, там, пользование украинской литературой или определенного рода, там, подпадающую под эмский указ, там, запрещенки, да, как по тем временам. Его поймали на границе, когда он пересекал границу из Австро-Венгрии и при обыске, там, собственно, на границе обнаружили в чемоданах книги из вот этой вот запрещенной, так сказать, проукраинской, запрещенной Тематика. Его состоятельная статья касается поисков вот этих вот литовских корней. Собственно, начинается даже с такого интересного посыла: что вот посмотрите на Петербург, столица да, по тем временам. У него тоже были шведские, скажем так, предшественники. Об этом на археологическом съезде пишет Маркевич, заявил там никто об этом, а там один из уважаемых академиков. Так почему мы в Одессе не можем также относиться к своему прошлому? То есть Маркевича выгнали, конечно же, не за профнепригодность, это неправда, он был вполне профессиональным историком. Его, собственно говоря, по политике, так скажем. Да, по политической статье изгнали из университета, как раз в силу профессиональной пригодности, а не наоборот. Безусловно, меня раздражает это сильно, вот эта вот позиция полного нигилизма, отрицания. Тот Длугаш у них родился, значит, собственно, в 1415 году такая хохма краеведческая существует, а первое упоминание о Хаджибе, о Качубиеве датируется 15 году мол, как, спрашивают приверженцы имперской даты, Длугаш мог написать об этом, если он родился в этот же год. Да? Но это просто смешно. Но это просто подмена, так сказать, понятий, логики и так далее. Ну, пишут же эти же самые краеды о событиях, свидетелями которых они не являлись. Вот царская Одесса и тому подобное. Все же опирается на документы и так далее, и тому подобное. Потом отрицание вот, собственно, некоторых позиций на уровне еще такая интересная возникает штука. Мол, Одесса возникла на ровном месте в пустыне практически. На вот просто никакого вот это вот, вот деревня, а тут город. Да, вот была татарская деревушка Хаджибей, а тут город стал мгновенно Одесса. Вот им пришла, значит, так сказать, царская власть и вот эту дикую степь, значит, привела к порядку. Забывая об Акермане фантастическом по тем временам, да, 20 тысяч населения, так сказать, рядом, о Келье турецкого периода, о десятках и сотнях населенных пунктов, значит, собственно, от Очакова там и до Яниколей, и наоборот, собственно, от нынешней Одессы, Хаджибея тогдашнего до Дуная. То есть все это, на самом деле, чистое мифологическое построение, да, так сказать, царского, потом советского формата. Но вот мне лично, как историку, вы спрашивали относительно даты. Вот мне лично сегодня это напоминает. Я когда шел на эфире думал, вот какую же аналогию, собственно, применить. Вот это, знаете, как, ну, собственно. Зачатие человека. Был определенный период в 15 веке, когда благовещенский стиль, там 25 марта по старому стилю, да, являлась датой отчета Нового года. Каждый Новый год начался 25 марта с благовещения. То есть не с Рождества Христова, да, как впоследствии григорианский календарь по существу, а вот именно с благовещения. И вот там Чехия, например, да, так сказать, этот стиль, так сказать, исповедовала там в середине 15 века и тому подобное. А почему зачатие? Да потому что действительно не рождение а именно вот, вот благая весть на самом-то деле, что на, вот процесс пошел, да, рождение. В Китае, по-моему, да, если не ошибаюсь, день рождения ребенка празднут собственно, от факта зачатия, да, или понятия. Но давайте, если так вглубь биологии, там, физиологии углубляться, то мы же поймем, что на самом деле все эти клетки, в принципе, не возникают из ниоткуда, не перетекают просто так никуда, да. То есть, грубо говоря, там, процесс созревания плода в утробе матери, он тоже начинается с определенной клеточной, скажем так, воссоединения. Так что же мы уведем в результате рождения человека в тело там отца и матери, грубо говоря, или с какого момента? То есть возникает условность, которую выбирают, да, вот зачатие или рождение физическое появление на свет ребенка в других культурах, которое принимается за основу, да, вот все, мы так договорились. Або, або как часто цветковали именные, да, то, то, коли... масса, масса примеров, конечно, да. вот с городами то же самое, понимаете, единого критерия никто не выработал. Вот Стамбул, значит, у нас существует рядом, у них день города есть такое понятие, день города празднуется с момента взятия Фатихом, завоевателем, значит, в мае 1453 года этого города. Константинополь, значит, перешел в османские руки. День города это называется. Соответствующим образом я привел пример Рима, условная дата, выработанная, так скажем, еще в период античности. У меня друг в Берлине, он пишет, что у них принято праздновать, если не изменять там и там, 1265 год, принятие Берлином Магдебургского права, фактически получение Берлина Магдебургского права стало той датой, от которой отчитываются становления начало города вот там у них в Берлине. Ну, потому что Магдебургское право это городское, очевидно, право, да, то есть деревня, оно не Хотя там был населенный пункт, безусловно, до 1265 года на территории Берлина. Каждый город выбирает ее по-своему. То есть, фактически, место условной даты, 22 августа 1794 год, выработанный Скальковским, сегодня предлагается группа 10-600 выработать и принять также условно, такую же условную дату, 19 мая 1415 года. Которые, на мой взгляд, уже есть противоречия Во-первых, эта дата на самом деле не основание, конечно же, фактически города А лишь дата первого упоминания о населенном пункте Кочубив Ну а если мы завтра найдем в документах, в архивных новые свидетельства Мы что, снова будем удревнять эту дату, искать новый фактор? Более того, археологически я могу сказать точно Потому что мы копали Приморский бульвар с тем же Губарем, с тем же Добролюбским и я помню прекрасно, этот материал был моими руками, собственно, извлечен возле Воронцовского дворца. Материал Золотоордынский 60-х годов 14 -го века на Приморском бульваре. Он сдан в археологический музей. Это удревняет уже существующую, собственно, дату Длугаша. То есть, как быть, какую тогда взять точку отчета? Мы ищем все время условности. И эти условности на самом деле просто вопрос вкуса получается. А если говорить о моем впечатлении, я не придерживаюсь никакой жесткой позиции пока. Потому что я в поиске с точки зрения мифологичности. По науке мне совершенно очевидно, что на одном и том же месте сегодня, вот что я могу сказать как ученый, существовало несколько урбанистических образований. Вы можете их называть городами или деревнями, но они были именно урбанистичны. С точки зрения, собственно, тех эксплуатантов этих городов, которые жили в тот период. Ну, то есть по турецким критериям, описанным в источниках 18 века, там Хаджибей был город. Это не деревня. Там есть критерии четкие, да, которые значит, описаны там в дефтерах соответствующих. Крепость, пристань, каменное строение, караван-сарай, каменная мечеть и так далее и так подобное. То же самое для античного периода. У нас есть здесь Гаванистриан, так называемый, значит, населенный пункт с каменным настроительством, с городской планировкой, соответствующей территорией, которая позволяет его оценивать с названием, его оценивать как город. Свое название Гаванистриан, собственно, 2600 лет тому назад. И есть литовский кочубиев, который нельзя и невозможно отрицать. Этот литовский кочубиев сопровождается вот теми же самыми, собственно, материалами 14 века, о которых я только что сказал, и целой серии письменных источников. А вот есть Одесса, безусловный город, который фактически возник на этом же самом историческом месте, практически не сдвинувшись там с Приморского бульвара. Но вопрос в том, как они друг с другом взаимосвязаны. Дякую, Андрій. Можливо, останнє питання, і хотів би, щоб ви відповіли коротко, якщо це можна. Як історик, на яку хронологію нашого міста ви абсолютно погоджуєтесь? От що безперервне існування міста на цьому місці? От скільки років точно тут вже є місто? У ґародська життя на цьому місті, звісно, ж, розвивається з VI віку до нашої ери з определеними переривами. И это были разные города с разными названиями на одном и том же месте. И в археологическом отношении, как и в историческом, между ними, конечно же, есть пробелы, так называемые хиатусы, которые не позволяют говорить о постоянной преемственности, в том числе и по названию а, этой. Преем... А, а вот беспрервный период начинается фактически с середины, а то и на самом деле, если говорить о некоторых документах, там, скажем так, османских архивов, то есть это примерно первая половина 18-го. O Ближе к началу 18 века, то есть, мы можем говорить о существовании населенного пункта, перетекающего плавно в Одессу. То есть, турецкий хаджибей был захвачен русскими, стал русским хаджибеем, который был потом переименован в составе Российской империи, собственно, уже в русскую Одессу. Вот это вот та беспорядочность, о которой мы можем сегодня говорить. А в целом, это как прослойки на торте Наполеон. Издалека они очевидны, корж там перемежается с Кремом. Но при ближайшем рассмотрении под микроскопом мы. Четкую границу найти не можем. Когда же, собственно, крем перетекает в кожу. Да? Это настолько сплетенные вещи, что тут какую-то четкую границу вывести нельзя. Дякую вам за интересную размову. Вик Одессы. и реальность. Шановні радіослухачі, на жаль, на цьому час нашої з вами спілкування добігає кінця. Ви слухали другий випуск програми Вік Одеси Міфи і реальність у студії для вас працювали кандидат історичних наук-архівіст Анатолій Хромов, гість програми кандидат історичних наук Андрій Красножон та звукорежисер Валентина Мамчур. До зустрічі у наступному випуску.